Утро Магомеда Патиева начинается в этой мастерской. Сапожник берется за любую обувь и дает ей вторую жизнь. Этому ремеслу он научился у своего друга. Знакомые собрали кое-какие инструменты. Так и начал обувник свое дело. Правда, заказов бывает мало, да и зарабатывать на этом получается немного. Но сидеть без дела Магомед не собирается. В немом молчании проходит вся жизнь Патиевых. Дело в том, что оба супруга глухонемые. Они женаты уже 15 лет, столько же скитаются по съемным квартирам. Долго мечтали о детях, но боялись, что ребенку передастся диагноз. Спустя 9 лет совместной жизни на свет появился Салим. Мальчик абсолютно здоров, сейчас ему 4. Он ходит в детский сад и потихоньку учится говорить. А в какие игры играешь? Кубики или машинки? Машинки. Этот скромный домик они снимают за 3000 в месяц. Правда, за коммунальные услуги уходит в среднем еще 7-8 тысяч. Вот и получается, что пенсия одного из родителей полностью уходит на жилье, условия которого оставляют желать лучшего. Напротив, так Анна, цунгушхол. Что больной беешь, слабый. И без конца цунгушхол. И положение же калар. А говорю, ремонт я докаяться, даже к сыростях, синца халянь. У Магомеда родственников нет. Семье, чем может, помогает мама Заремы. Родители девушки подарили им земельный участок в Майском. Патиевы мечтают, что когда-нибудь построят на нем свой уютный дом. Когда они поженились, они полгода жили у меня. Там отдельный дом у них, они там ютились. Потом нашли съемную, они то в пятиэтажке жили, потом тут недалеко еще жили. Теперь этот. Тут сырость невыносимая. Вот сами видите, что тут творится. Вот только летом убирались, и вот как пошли вот эти холода, пошел опять эта сырость, этот мох, все обваливается. Ужасное состояние, конечно. Единственное, вот эта печка, что их спасает там, в спальне. А тут в кухне, пока сидишь, ноги отмерзают зимой. В благотворительные фонды семья не обращалась. Действуют ли какие-то госпрограммы для таких семей, Патиевы тоже не знают. Но бабушка Лейла надеется, что семье помогут, и зимние холода наконец перестанут быть для них испытанием, а останутся за окном собственного теплого дома. Зарема Ивлоева, Майрбек Миржоев, Новости 24.